О, привет, потлатый Что сам откуда? Что обсудим? Сам откуда говорю? Полтава. Полтава. Анапа, Кубань. Анапа, Кубань, прекрасный да. украинский регион. А кубанский хор – это просто нечто. Жаль, по-моему, а уже ты, он, он распался. А что, что, что ты понимаешь, что Кубань – это украинский регион? бо ты э, вольно говоришь украинской мовой, то есть балачкой. Я балачку говорю, скажу. Так, так, так. То есть балачкой. А мои прадеды, которые, прапрадеды, которые пришли на Кубань, они знали, что они украинцы, или нет? Е есть... Можно говорить украинской? Да, без разницы. Є е, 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 документальна зйомка е, тих років старого-старого діда. Ще коли українці, це на Кубані. Українці. А хто ж? Так, а хто вас сюди пригласив? Як хто? Ну як ви думаєте, хто нас міг сюди пригласити? Ну, ви Я думаю так, ви знали, що. Наші ці станиці, Єзавідінське, Марська, там Тітарівська, там Мешастовка і там і так далі по праву сторону ріки Кубані, це все бивші запорожці. Также? Так от, мені кажеться, ви просто в ну ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є. Коли це на Кубані? Там е... не тільки дід. Ну, коротше, десь 5, 5 чи 6 персонажів опитано, було старих-старих людей. І один дід, це я запам'ятав, він каже: я прийшов в школу, а мені сказали, ти хто. А він каже, я козак. І прийшов е додому, батьки, е батьки нас варили і сказали, більше такого не говори, бо совєтська влада тобі покаже козака. Каже, і так я руським став. Учитель спрашивал национальность. Я говорю, козак. Он не такой нации. Русский. Пришел до дома, плачу. Папа, что, сынок? Який я русский, я ж козак. А что такое? Учитель так вот так сказал. Ну, значит, будем русские, а то выцелят нас на соловки. Потом в школе организовали, организовали кавалерийский казачий кружок. А я батька боявся, батько бив у мене, аби не бив, я б не знаю, хто був. Приходять додому папа. я запишу в казачий кавалерійський кружок. Де в полі, не смій, то як так сльози? Не смій хам нас що на соловки, та хлопці записуються він, за ремінь. Ударив кілька разів. Ну я не записав. Проходить час. Він батько мене питав. Ну, Павло, як живеш? Де хлопці твої, щоб писались. Та їх в... нема, в школу не ходять. Ну, знай, де вони. Знаю в школі, а їх всіх на висилку відправили. Е, ну, отак. Моїх прадідів красне зарубалювали. За що купив, Одну... за то продав. Але Одну... це документальна зйомка була. Одну за те, що, блядь, не хотів, блядь, хліб оддавати, хлібочки тоже стюк. А трое хотел в Красноарве идти, блядь, порубали. Ну, большевики. Прекрасные, про, пр, прекрасные СССР. Марксисты, Да, да, так есть. Так есть. А сейчас мы за что за амбиции российского э, Российской империи. А вот Катерина, даже... сейчас же ходят э, все э, так, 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 такие эти. Да не тарахти. Слушай, я не хочу с тобой ругаться. Вот скажи мне, вот сейчас мы друг дружку в усмерть убьем, что будет на Украине, на России. Кризис будет большой, и там, и там. Не будет людей. Слушай, мне, кажется, мне кажется, будет, будет бля, джихат нахуй. Бля. Как он называется, будет Халифат. Вот, вот. Будет и, халифат. Ради, ради чего мы друг дружку. Я... этот э, вопрос необходимо задать непосредственному. Я считаю, я, я считаю, что начал все. Господин э, <связь> вот, невысокого роста. Э -э -э потому что он э -э как бы задал темп, начиная с Крыма. Пожалуйста. Не, ну Крым это Россия, это ж по-любому. Так понятное дело. Ну так вот от этого и пляшем. Вот от этого и пляшем. Вот доплясались до до этой войны. До кровавых соплемен. Да. да. Если славяне начали с друж... Это до смерти. Ну так теперь, теперь у меня был, ну как, и сегодня часто задаваемый вопрос жителям Российской Федерации. А вы уверены, что Путин православ? Слушай, давай сразу поставим грани какие-то. Во-первых, для меня Родина ⁇ это Родина, это величина постоянная, а власть ⁇ это временный политический строй. Почему? Почему? Это э, манипулятивное утверждение, я считаю. Да потому что я пережил Брежнева, я пережил Андропова, Черненко, я пережил Горбачева, я пережил Ельцина, я пережил, блядь, пять раз, блядь, Путина, Медведева. Ищи, дай бог, переживу, блядь. Не менять блядь. Это просто временная власть. Да. У -у -у. А граница должна оставаться границей, правильно? Родина России, Родина. Да, так она... Э, нельзя нельзя же утверждать, э, что Родина, как мальчик у доски стоит и объясняет господину президенту, э, какие границы имеет Россия. А он его так перебивает тихонько и говорит, границы нигде не заканчиваются. Это было смешно сначала. Сначала все радовались. Ух, какие мы великие и красивые. А потом это начало реализовываться. Почему Сначала-то сначала было... было смешно. Пожалуйста. Почему бы нет? Почему бы и нет? Ну так, блин. А почему да? <пл> хотим, расширяться хотим. Ну, так а что, вы не знаете причину. А Причинно-следственные связи это ж ну, нормальная тема для людей логически мыслящих. Как, как, твое имя? Женя меня зовут. Меня Юра зовут. Юра Санапы с Кубани. Это тебе скажу одно. Мы сейчас друг дружку переходим. Потом наши будут потомки. Же. Да. Хуя не здоровая это, бля. А мы уже не остановимся, бля. Нас mm -hmm. уже развели так, что... Нет, не остановился. Никто, никто не собирается отдавать а, те области, которые как-то взяли карандашом, да и вписали в Конституцию. Может быть, и Бэкнул там. Бедола. Тут можно сказать, э, нас разрушали. есть как наши, как бы, наш обычай, наши все такие. Привички, все таке, як би язик наш. язик наш розрушали, а тепер 170 літ треба, щоб оце встановити. А тепер ми кажемо, що наші правнуки такі стали, та тому, що їх так напічкали.